Почему так полезен барсучий жир? Как можно применять барсучий жир? В каком виде используется барсучий жир при простуде и бронхите? Когда нельзя применять барсучий жир? Смотрите видео до конца и узнаете про особенности барсучьего жира. Люди постоянно стремятся улучшить свое здоровье, увеличить продолжительность жизни, быстро избавиться от болезней. Для лечения и профилактики применяются различные средства, среди которых есть барсучий жир. Его уже давно используют в качестве дополнения к лечению при простудных заболеваниях, нарушениях иммунитета, сбоях в обмене веществ. Почему так полезен барсучий жир? Барсучий жир представляет собой смесь полезных ингредиентов, которые накапливают барсук перед тем, как улечься в зимнюю спячку. Именно этот богатый различными нутриентами состав позволяет животному перезимовать зиму и в активном состоянии встретить весну и лето. Добывают барсучий жир охотники, отлавливающие животных в конце осени. Барсучий жир содержит жирные кислоты, витамины и микроэлементы. Применяют его в качестве лекарства для приема внутрь и для растирания. Как можно применять барсучий жир? Барсучий жир применяется в виде оригинального вещества и в виде обогащенного препарата, выпускаемого в капсулах. Показаниями к использованию являются следующие состояния: болезни костей и суставов, для улучшения состояния кожи, при необходимости улучшения кроветворения, для профилактики осложнений при атеросклеротическом поражении суставов, заболевания желудочно-кишечного тракта и нарушения в работе печени, ухудшение состояния волос, ногтей и кожи, снижение защитных сил организма, заболевания респираторных органов, сопровождающиеся сильным кашлем, восстановление после тяжелых заболеваний в послеоперационном периоде. Принимать можно барсучий жир в капсулах курсом не более 2 месяцев. Возможно употребление барсучьего жира внутрь, но при этом необходимо смешивать его с липовым медом или земляничным вареньем. Есть рецепты проведения разогревающих процедур с использованием втирания пасты и барсучьего жира. Так возможно улучшить состояние при заболеваниях трахеи и бронхов, воспалении легких и при травмах мягких тканей. Вот рецепт приготовления специальной лечебной пасты. Для устранения боли в месте травмы, растяжения или при болях в суставах следует смешать барсучий жир с эфирными маслами лаванды, розмарина, зародышей пшеницы. Смесь готовится из расчета нескольких капель масел на 100 грамм жира. Этой смесью растереть больной участок, который предварительно желательно распарить. После нанесения снадобья наложить теплую повязку. Для улучшения обмена веществ, повышения иммунитета и профилактики атеросклероза используется следующая пропись. Надо перемешать по 100 грамм барсучьего жира, меда и измельченных ядер грецких орехов. Добавить по 50 грамм изюма и кураги мелко порезанных. Все тщательно перемешать и хранить в холодильнике. Употреблять по 1 столовой ложке утром натощак в течение месяца. В каком виде используется барсучий жир при простуде и бронхите? Для лечения ОРВИ, бронхита и пневмонии можно применять барсучий жир в виде растирания грудной клетки, который оптимально проводить на ночь. Растирать спину и грудь, обходя область сердца. После процедуры надеть теплую кофту и укрыть пледом. Также эффективно, особенно если кашель сильный, надсадный, применение внутрь по 10 грамм за час до завтрака, обеда и ужина. Для улучшения вкуса после пить молоко или чай. Можно перемешивать с чем-нибудь сладким. Положительные результаты будут уже через сутки использования. Когда нельзя применять барсучий жир? Конечно, не всем и не всегда можно лечиться с использованием барсучьего жира. Так не стоит давать его детям до 4 лет, однако проводить растирание тела можно и малышам. Противопоказано применение внутрь при заболеваниях поджелудочной железы, желчнокаменной болезни, при беременности, а также индивидуальной непереносимости. Этот целебный натуральный продукт поможет улучшить самочувствие и повысит тонус организма. Но использовать его можно только при отсутствии противопоказаний. Берегите себя и будьте здоровы! Этот секрет сегодня знают совсем немногие люди. Хочешь узнать его? Ставь лайк и поехали! Живущие в сельской местности наши дедушки и бабушки особое внимание уделяли барсучьему жиру. Это лекарство придавало силу деревенским жителям, а городские могли о нем только мечтать. Охоту на барсука устраивали обычно мальчишки, научившись этому у более опытных взрослых охотников. Жир барсука добывают в начале зимы, когда это чудесное животное
животное готовится к зимней спячке. В этот период жир животного имеет наиболее лечебные и уникальные свойства. Основной секрет барсучьего жира кроется в его составе, ведь он способен поддерживать животное на протяжении всей зимней спячки и весной около 6 месяцев. Барсучий жир содержит и витамины, и минералы, и знаменитую омега-3. Но самое главное, за что ценили его люди, это способность лечить все болезни легких и усиливать иммунитет с такой силой, что даже в условиях суровой зимы человеку были не страшны никакие воспаления легких и бронхиты. Барсучьего жира, как огня, боится туберкулез. Самое главное, на что действует барсучий жир, это иммунитет. При любой простуде наши бабушки первым делом натирают барсучьим жиром спину, грудь и стопы на ночь, а для внутреннего применения принимают по 1 столовой ложке 3 раза в день натощак. И все кашли, танзелиты и ангины в любую непогоду к вам уже не прицепятся. А для поддержания общего иммунитета запишите такой рецепт: 100 грамм барсучьего жира, 100 грамм меда, по 50 грамм сливочного масла и перетертого алоэ, 5 грамм мумиё и аптечная спиртовая настойка прополиса. Все компоненты смешать до однородной кашицы и принимать 1 раз в день по 1 столовой ложке. Этим рецептом спасали жизни у самых безнадежно больных. А самое простое, что вы можете сделать, это купить барсучий жир в капсулах и пропить его в течение 2 недель за 30-40 минут до еды, запивая отваром из плодов шиповника или цветков зверобоя. Жиром барсука натирают ноющие суставы при артрите и артрозе, втирая его несколько минут в кожу ежедневно перед сном, а затем укутывают теплым полотенцем, а при гастрите, панкреатите и других проблемах с желудком и кишечником ежедневно натощак съедают 1 столовую ложку барсучьего жира, после чего на протяжении 2 часов нужно воздержаться от приема пищи. В организме человека барсучий жир легко усваивается, улучшает состав крови и нормализует работу внутренних органов и систем. Но не забывайте посоветоваться с вашим лечащим доктором. А если ролик был вам полезен, оцените его лайком и будьте всегда здоровы! Дорогой доктор, поясните родителям, что жир бедных животных, барсуков, медведей, оленей и так далее не имеет отношения к лечению в современном цивилизованном мире. Но сил нет доказывать мамам, что погулять и выпить графин компота намного эффективнее, чем обмазанный ребенок жиром несчастного убитого животного. Заранее спасибо большое. Уверен, что мой ответ спасет много жизней. Объясняю. Легенды об чрезвычайной полезности обмазывания детей жиром возникли в те времена, когда никакого нормального лечения не существовало, но уже тогда знахари, шаманы, и другие волшебники, которые лечили людей в те времена, знали, что если человек погибает, и у него при этом нормальная температура, то никаких шансов вылечиться у него нет. Поэтому людей обмазывали жиром, обматывали шкурами, чтобы прекратить теплоотдачу. Мы понимаем сейчас, что для прекращения теплоотдачи у человека повышалась температура, и это давало определенные шансы на выздоровление. То есть 1 из 1000 после этой процедуры действительно выживал. И после того, как он выживал, все члены племени рассказывали всем вокруг, что конкретный охотник Иванов, и он тогда был еще не Иванов, но неважно, он был просто острый глаз, вот конкретный острый глаз был спасен, потому что его обмазали жиром медведя, барсука и так далее, и так далее. В некоторых ситуациях даже этот ужас засовывают в желудок, то есть заставляют глотать. После этого возникает рвота. Это своеобразный вариант очистки желудка. Главное, тем не менее, что обмазывание детей жиром животных – это абсолютно не цивилизованно. Я даже не говорю о том, что это не имеет никакого отношения к доказательной медицине. Это языческие традиции. Это даже противоречит основам православия, которое против язычества. Поэтому, если вы наши соотечественники, если вы верующие, то вы просто не можете себе позволить участвовать в языческих обрядах и с бубнами, горчишниками, банками, спарением ног и обмазыванием жиром несчастных животных. Поэтому очень прошу, пожалейте барсуков, медведей, коз и, конечно же, ваших несчастных детей, которые вынуждены терпеть вот эти садистские древние традиции. Будьте, пожалуйста, достойны жизни в 21 веке. И, разумеется, подписывайтесь на наш канал.